Приветствую всех на канале. Сегодня мы коснемся истории одного из парков города Харькова. Это парк культуры и отдыха имени Владимира Маяковского. В наши дни от парка практически ничего не осталось. О нем напоминает только данная вывеска. Парк был заложен в 1930-х годах во время строительства поселка ХТЗ. Название получил в честь известного советского поэта Владимира Маяковского. В 1966-1967 годах в парке Маяковского были построены аттракционы, игровые площадки и сооружения для культурно-массовой работы. Шефами, или как теперь говорят спонсорами парка, были заводы ХТЗ, Электротяжмаш, 8 ГПЗ. В 1970 году парку было присвоено звание дипломанта Всесоюзного смотра конкурса парка культуры и отдыха. К началу 21 века парк пришел в полный упадок, не получая должного ухода. 12 января 2011 года на заседании внеочередной сессии Харьковского городского совета было принято решение о создании коммунального предприятия «Парк культуры и отдыха имени Маяковского» с целью освоения зеленого массива в Орджоникидзевском районе, ныне индустриальном. На данный момент его освоил жилой комплекс жилстроя, заняв практически основную его территорию, за исключением центральной части парка. На данный момент парк входит в коммунальное предприятие объединения парков культуры и отдыха города Харькова, в которое входят всего 6 парков города, причем состоящих в списке самых запущенных и неухоженных в городе. От территории когда-то большого парка, одного из самых красивых и ухоженных в городе Харькове, с аттракционами, летним кинотеатром, танцплощадкой, фонтаном, потрясающими клумбами, с территорией от станции метро имени Масельского до нынешней станции метро Индустриальная осталось 5,5 гектар территории, не имеющей ничего общего с названием парк, но тем не менее так обозначенное в списке коммунальной собственности. Единственное здание, которое находится на территории парка, это церковь адвентистов седьмого дня. Последний раз в парке Маяковского я был лет 20 назад. Раньше я проживал на ХТЗ, как раз рядом с этим парком. Когда я впервые пришел в парк, здесь были летний кинотеатр, или, если сказать правильно, зеленый театр, танцплощадка, тир, качели, карусели, колесо обозрения, машинки на троллейбусной тяге и еще пара-тройка аттракционов. Не Диснейленд, конечно, но по тем временам это было вполне прилично. Помню, находясь в верхней точке колеса обозрения, я все время пытался разглядеть свой дом, но его не было видно за деревьями. Настолько зеленым был парк Маяковского. А еще помню, в парке проходили праздники проводов зимы и встречи весны, День машиностроителя, праздник улицы Мира, День Победы и другие. В парке Маяковского торжественно вручали паспорта молодым гражданам Орджоникидзевского района. Проходили творческие встречи, концерты с композиторами Харькова, выступали коллективы художественной самодеятельности. То, что вы сейчас видите,
Это реальность. Это все, что осталось от парка имени Маяковского. Игорь Терехов вроде бы как пообещал парку глобальную реконструкцию. Цитирую его. «Здесь появилось много новых жилых домов, и это место было бы очень востребованным среди местных жителей. Поэтому мы планируем построить здесь так называемую тихую зону для отдыха с лавочками, аллеями и летним кинотеатром. Дальше будут расположены площадки для футбола и баскетбола, тренажеры и скейтодром. Но мы еще думаем, как организовать локации, чтобы дети могли здесь заниматься техническими видами спорта, картингом и тому подобным». Анонсировалось, что работы по реконструкции парка Маяковского начнутся уже весной 2021 года. Как говорится, поживем – увидим. Кстати, расположен парк в индустриальном районе вблизи станции метро «Тракторный завод» в районе ХТЗ, между улицей Мира и Московским проспектом, по адресу улица Мира, 3. Вблизи парка находится железнодорожная станция Лосево. А вы помните парк Маяковского? И каким вы его помните? Может быть, у вас есть какие-то воспоминания, связанные с данным парком? Напишите в комментариях. Колесо обозрения в парке Маяковского. Красивый маленький декоративный домик в парке Маяковского. Имелись два таких домика, в них осуществлялась продажа билетов. А это бывший тир в парке Маяковского. Аттракцион машинки. Аттракцион «Веселые горки». На этом аттракционе катающийся испытывает некоторые перепады высот до 5 метров. Детский аттракцион «Качели», движущиеся под большим углом и большой скоростью. По состоянию на май 2021 года в парке нет ни одного аттракциона. Надеюсь, все-таки парку дадут вторую жизнь. А вас, друзья, я благодарю за просмотр. Подписывайтесь на канал, если вы не подписаны. Жмите колокольчик, чтобы не пропустить наши следующие видео. Пишите комментарии, ставьте лайки. До новых встреч!